Всем привет! iPhone 4, нет системных звуков, будет перекатка U60, может быть замена. Посмотрим. Так, немного собрал телефон, сразу поясню, зачем я менял аудиокодек. U60 телефон ко мне пришел с изувеченным разъемом тачскрина, не включался, заменил контроллер питания, телефон включился, разъем тачскрина также заменил, но тачскрин не работал, обнаружил вылезшие шары под контроллером тача, перекатал. После этого обнаруживаю, что нет системных звуков. Скорее всего, когда грели разъем, контроллер тача и перегрели аудиокодек U60. Перегрет также был U70, я его тоже перекатал. Сейчас, в принципе, все работает в штатном режиме. Конечно, нужно будет еще потестировать. Но в данный момент звуки появились.